Ну и принялся Данилушка за тот камень. Работа ходка идет. Как есть, слышь-ка, куст дурмана. Листья широкие, кучкой, зубчики, прожилки. Все пришлось, лучше нельзя. Ну, а как доверху дошел, тут заколодило. Чашку, как у дурман цветка, а не то. Неживой стал и красоту потерял. И все цветок тот каменный из головы не идет. Вот бы поглядеть. Данилушка поднял голову, а напротив, у другой-то стены, сидит медной горы хозяйка. По красоте-то да по платью Малахитову Данилушка сразу ее признал. Покажи каменный цветок. Показать-то, говорит, просто. Да потом жалеть будешь. Ко мне же ворочаются. Покажи, сделай милость. Она еще его уговаривала. Может, еще попытаешь сам добиться. Про невесту напомнила. Души в тебе девка не чает, а ты... Знаю я, кричит Данилушка, а только без цветка мне жизни нет. Покажи. Когда так, говорит. Пойдем, Данила, мастер, в мой сад. На этих кустах большие зеленые колокольца малахитовы, и в каждом сурьмяная звездочка. Огневые пчелки над теми цветками сверкают, а звездочки тонехонько позванивают. Глядит, а перед ним на грудке руды у большого камня женщина какая-то сидит. Спиной к парню, а по косе видать девка. Коса связать черная и не так, как у наших девок болтается, а ровно прилипла к спине. На конце ленты не то красные, не то зеленые. Сквозь светею и тонко этот позванивают, будто листовая медь. Мать ты моя, да ведь это сама хозяйка. Ее одежа-то. Как я сразу не приметил, отвела глаза косой-то своей. А одежа и верно такая, что другой на свете не найдешь. Из шелкового, слышко, малахиту платья. Сорт такой бывает. Камень, а на глаз как шелк, хоть рукой погладить. Вот беда, как бы только ноги унести, пока не заметила. От стариков-то он, вишь, слыхал, что хозяйка эта... Малахитница-то любит над человеком мудровать. Одна Алёнушка не забыла. Где-то лебедь мой летает, где он плавает? Так и осталась Алена одна век вековать.
черную косу белые ниточки перевили. Только глаза ровно еще больше да краше стали. И ведет их атаман Ярмак Тимофеевич. По всей Волге на большой славе тот человек. Не то что бухарские и других земель купцы его боятся. И царские слуги сторонкой обходят те места, где атаман объявился. И ватага у того атамана на отбор. У него, видишь, не было той атаманской повадки, чтоб на свою руку побольше хапнуть. Чтобы у нас все шло на артель, в одну казну, в один котел. За это вот и атамана и прозвали Ярмаком. Как это слово по-татарски сказывает, котел обозначает на всю артель. А Тимофеичем, видно, по отцу величают. Завиднелись струги. Легко против осенней воды на веслах идут. Песни казаки поют. Поближе подходить стали, в народе говорок пошел. Как диво какое увидели. Глядит Алена, а у переднего струга два лебедя плывут. И на шеях у них, как искорки посверкивают. У одного красненькое, у другого синенькое. Как стали струги к берегу подваливать, лебеди поднялись с воды, покружились над городком и на восход солнца улетели. Первым на берег атаман вышел. Годов за полсотни ему. По кучерявой бороде серебряные струйки пробежали. А поглядеть любо. Высок да статен, плеча широк, бровь густая, глаз веселый да пронзительный. Одет ровно попросту. Только сабля в серебре да дорогих каменьях. Глядит Алена, он ведь, он самый. Рубаха-то у атамана пояском ее работы опоясана. Поздоровался атаман с народом, потом подошел к Аленушке. Поклон тебе низкий от вольного казацкого атамана Ярмака. И на том в обиде не будь, не забывал тебя, и поясок твой ни в бою, ни в перу себя не снимал. Много в нашу казну богатства добывали, а нет против того, какое мне лебеди по нашей реке в горах показывали. Вот и надумал тем богатством себе и всей ватаге головы откупить. Лебеди, как подслушали мою думу, давно их не видал, а тут оба появились и будто манят плыть, куда надумал. Всю дорогу с нами плывут, а где остановка улетают, и всегда в ту сторону, куда дальше путь идет. И то углядели люди. Новый у атамана поясок. Широкий такой, небывалого узора. По голубой воде белые лебеди плывут. Это, видно, Аленушка опоясала своего лебедя на незнамую дальнюю дорогу. Как атаман на берег, так лебеди на воду. Сразу кверху поплыли, оглядываются да покрикивают. Вроде поторапливают. Пора, атаман! Пора, атаман! И то не в жизнь бы ему в сибирскую воду проход не найти, кабы не лебеди пособили. Про великого Полоза. Ну, ребятушки, пойдем, видно, со мной золото добывать. Может, на ваше ребячье счастье и расстараемся. Вы тут побудьте, инструмент покараульте. Костер запалили, а дело к вечеру. Боязно ребятам стало. А ночь уж совсем, и тихо в лесу стало. Слышно, как вода в рябиновке шумит. Кафтан это наем, штаны все желтые, из золотой слышка поповской парчи. А поверх кафтана широкий пояс с узорами и кистями, тоже из парчи, только с зеленью.
Шапка желтая, а справа и слева красные зазорины, и сапожки тоже красные. Лицо желтое в окладистой бороде, а борода вся в тугие кольца завелась. Так и видно, не разогнешь их. Только глаза зеленые и светят, как у кошки, а смотрят по-хорошему. Потом прихмурился и говорит: «Все люди на одну колодку. Пока в нужде да в бедности, ровно бы и ничего. А как за мою охвостье поймаются, так откуда только на них всякой погони налипнет? Малолетки, может, лучше окажутся. А теперь, ребятушки, смотрите хорошенько. Замечайте, куда след пойдет. По этому следу сверху и копайте. Глубоко не лезьте, ни к чему это». И вот видят ребята, человека того уже нет, который место до пояса все это голова стала, а от пояса шея. Голова точь-в-точь такая, как была, только большая. Глаза ровно по гусиному яйцу стали, а шея змеиная. И вот из-под земли стало выкатываться тулово преогромного змея. Голова поднялась выше леса. Потом тулово выгнулось прямо на костер, потянулось по земле, и поползло это чудо к рябиновке. А из земли все кольца выходят, да выходят, ровно им и конца нет. И то диво, костер-то потух, а на поляне светло стало. А на гумёжках тем временем рудничный надзиратель переполошился. Заглянул утром в забой, жив ли прикованный, а там одна цепь. Забеспокоился надзиратель. Сапобедивал? Куда девался? Как теперь выйти? Пометался, никаких знаков нет. Ну на кого подумать, не знает. Начальство, видно, не крепко в деле понимало. Поверило. И то, обвал. Видишь, как его задавило? Чуть цепь видно. Надзиратель, конечно, поет. Отрывать тут ни к чему. Кровля вон какая, ненадежная. Руды настоящей давно нет. А мертвому не все ли равно, где лежать? Рудничные видели, конечно, подтройно тут, а молчали. Отмаялся человек. Чем ж ему поможешь? Попы и зашумели. Весь народ про Андрюху-то узнал, что его кровлей задавило. Пожалели, конечно. Хороший парень был. Немного таких осталось. А он что? После баньки то спит, да спит. Тепло ему, мягко. День проспал, два проспал. На другой бок перевернулся. Да пусть этого. Выспался все-таки и вовсе здоровый стал. Будто не хворал и в руднике не бывал. Глядит, стол опять полнёхонек. И обе ящерки на скамейках сидят, поглядывают. Наелся, напился Андрюха, ящерка поклонился. Одна ящерка, помнишь, что сейчас соскочила со скамейки и побежала. Андрюха за ней. Привела его ящерка к другой двери. Утворил, а там тоже лестница. Потолок идет. На потолке скобочка медная, как ручка. Андрюха, понятно, догадался, к чему она. Поднялся по лестнице, повел эту скобочку. Выход и открылся.
семьи у Какования не осталось. Он и придумал взять в дети сиротку. У печки девчоночка сидит, а рядом с ней кошка бурая. Мяу. Девчоночка маленькая, и кошка маленькая, и до того худая да ободранная, что редко кто такую в избу пустит. Девчоночка эту кошку гладит, а она до того звонко мурлычет, что по всей избе слышно. Старик был мастер сказки сказывать. Даренка любила те сказки слушать, а кошка-муренка лежит да мурлычет. Правильно говорит, правильно. Деда, про козла-то скажи. Какой он? Тот козел особенный. У него на правой передней ноге серебряно копытце. В каком месте топнет этим копытцем, о, там и появится дорогой камень. Раз топнет, два топнет, два камня. А где ножкой бить станет, там груда дорогих камней. Рассказал ей Какованя, что ростом козел не выше стола, ножки тоненькие, головка легонькая. Рожки-то у него отменные, у простых козлов на две веточки, а у него на пять веток. Зимой вот другое дело. Простые козлы без роги ходят, а этот серебряный копытце всегда с рожками, хоть летом, хоть зимой. Мы, Муренка, с дедом в лес пойдем, а ты дома сиди, мышей лови. Как увидим серебряное копытце, так и воротимся. Я тебе тогда все расскажу. А кошка-муренка свернулась клубочком у печки и звонко мурлычет. Правильно говоришь, правильно мурлычет. Это козел бежит. Ножки тоненькие, голова легонькая, а на рожках по пяти веточек. Отворила дверку, глядит, а козел тут вовсе близко. Правую переднюю ножку поднял, вот топнет, а на ней серебряные копытца блестит. И рожки у козла о пяти ветках. Поглядела я на серебряное копытце. И рожки видела, и копытце видела. Не видела только, как тот козлик ножкой дорогие камни выбивает. Ночь месячная, светлая, далеко видно. Кошка близко на покосном ложке сидит, а перед ней козел стоит. Ножку поднял, а на ней серебряное копытце блестит. Муренка головой покачивает, и козел тоже, будто разговаривают. Потом стали по покосным ложкам бегать. Бежит, бежит козел, остановится и давай копытцем бить. Муренка подбежит. Козел дальше отскочит и опять копытцем бьет. Долго они так-то по покосным ложкам бегали. Не видно их стало. Потом опять к самому шалашу воротились. Тут спрыгнул козел на крышу и давай по ней серебряным копытцем бить. Как искры из-под ножки камешки посыпались. Красные, голубые, зеленые, бирюзовые, всякие. Узнать своего шалаша не может. Весь он, как ворох дорогих камней, стал. Так и горит, переливается разными огнями. Наверху козел стоит и все бьет да бьет серебряным копытцем, а камни сыплются да сыплются. Вдруг Муренка скок туда же, встала рядом с козлом,
громко мяукнула. Мяу. И ни муренки, ни серебряного копытца не стало. А по тем покосным ложкам, где козел скакал, люди камешки находить стали. Зелененькие больше, хризолитами называются. Ящерик тут несчислено. И все слишком разное. Одни, например, зеленые, другие голубые, которые в синь впадают, а то как глина либо песок с золотыми крапинками. Одни как стекло либо слюда блестят, а другие как травка поблеклая, а которые опять узорами изукрашены. Вот подошел парень поближе, остановился, а она опять ладошки схлопала, да и говорит, и все со смехом. Не расступи мое войско, Степан Петрович. Ты вон какой большой да тяжелый, они у меня маленькие. Раздавишь мою слугу, беда будет. Он поглядел под ноги, а там и земли незнатку. Все ящерки-то сбились в одно место, как пол узорчатый под ногами стал. Глядит Степан. Батюшки, да ведь это руда медная. Всяких сортов и хорошо ошлифована. И слюдка тут же, и обманка, и блестки всякие, кои на малахит походят. Ну, теперь признал меня, Степанушка? Ты не пужайся, худого тебе не сделаю. Будет тут ваш заводской приказчик. Ты ему скажи, да смотри, не забудь слов-то. Хозяйка, мол, Медной горы заказывала тебе, душному козлу, чтобы ты с Красногорского рудника убирался. Ежели еще будешь эту мою железную шапку ломать, так я тебе всю медь в гумешках туда спущу, что никак ее не добыть. Сказала это и прищурилась. Понял ли, Степанушка? В горе, говоришь, робишь? Никого не боишься? Вот и скажи приказчику, как я велела. И опять похлопала в ладошки, и все ящерки разбежали. Сама тоже на ноги вскочила, прихватилась рукой за камень, подскочила и тоже, как ящерка, побежала по камню-то. Вместо рук-ног лапы у нее зеленые стали, хвост высунулся, по хребтине до половины черная полоска, а голова человечья. Забежала на вершину, оглянулась и говорит. Не забудь, Степанушка, как я говорила. Сделаешь, по-моему, замуж за тебя пойду. Ладно, потом поговорим. Может, и надумаешь. И сейчас же за горку только хвост зеленый мелькнул.